Креветки за 5 минут в аэрогриле, смотрите. Берем креветки, кидаем в миску, чеснок туда же, масло, лимон выжимаем прям руками, перемешали и все в аэрогриль. Раскладываем в один слой, это важно. 200 градусов 5 минут. Все, ждем. Так, 5 минут открываем. Ребят, ну вы видите эту корочку? Вот без сковородки, без масла вообще. Достаем на тарелочку, лимончик сверху выжали. Это 5 минут и 4 ингредиента. Сохраняйте, потом не найдете. Аэрогриль – судьба.